Вадукей, Цидикин, Барашут, Рабхам, Исрай, Мэйр, Габай, Шалита. Рав Гаона Гадоль Раби Йосеф Юске. Это сделано, я, я скажу и переведу. Это сделано, это комитет Цадик, это свят, святой под руководством э, э, равина Израиль мэр Габай э, Шалиту благословенный. Mm -hmm. а, это равин э, гаун гений, большой гений э, э, равин Йоси Юска, который известен. А мы не и Широким Кадош который известен по сво своими э, хорошими делами, выдающимися делами, этот а выдающимися делами своего поколения э, человек э, святой человек Господа Бога. А Макубар я Минск в который был принят Госп... принят, ну, как бы, принят Господом Богом признан, что ли, не принят, принят Господом Богом, который был, но ну, это его звание в, этом, в иерархии церковной, декора Галиль. Галиль это, я вам скажу так, что это, что... Евреи все почитают святую землю, которую Господь дав, Бог дал, дал евреям, Канаан. Но там, где евреи были по, всей, по всему миру э, разбросаны, они давали, давали имена э, этих святых мест, давали имена в тех местах, где они жили. Скажем, э, есть несколько Иерусалимов. Галиль это северная часть Израиля. Минск и я круги который был принят в, в большой округе. Считается Думна сам город, и еще вокруг Думна, Думна Раб Рабани. Это два толкования. Один Думна Рабани – это вокруг Думна, а есть еще одно толкование, в котором была написана книга в 1903 году о Раф, видите, Раф. И, и здесь еще Раф, и здесь еще Раф. Раф – это равин, И были несколько равинов, здесь было сколько, 60 всего? Здесь огромный э, надпись, что это, что будет его его память, э, да,